Good morning, ladies and gentlemen. Welcome to the Wilson Center. We have a really exciting event today. I'm really glad that you're here. Sergey, can you, Alexei, can you hear me? Everything is okay? Okay, good. So before we start, I'd like to say that we have a couple of events coming up. On Monday, November 16th, from 2 to 3 p.m., we're going to have an event, Portraits of Siberia from the Detente Era. Nathan Farb, who was an American photographer and filmed in Novosibirsk in 1977, 78, is going to be here to show his portraits. It's going to be a really exciting event. Let's see, on Wednesday, November 18th, from 10 to 11:30 a.m., we're going to have an event titled White Spots, Black Spots, Difficult Matters in Polish-Russian Relations, 1918 through 2008. Our speakers will be Slavomir Debski, Dr. Artur Malgin, and Katarzyna Rawska-Goreka. So today our speaker is Sergey Kapkov, who is the head of the Culture and Urban Development Center at the School of Economics at Moscow State University. Sergey Kapkov is a former Minister of Culture in the Moscow government. He's been in his current position since 2015. The center was established to analyze the latest development trends in the city of Moscow, to host open lectures and discussions on urban studies and creativity, to offer fellowship opportunities, oversee student research projects, and publish research papers on urban development. In his position as Minister of Culture in the Moscow government, where he was from 2011, Sergey Kapkov was the director of the Gorky Park in Moscow and renovated the park significantly. He is responsible for some of the most incredible innovations and renovations in Moscow, cultural innovations. Under his leadership, pedestrian zones were created, festivals, street art was introduced in Moscow. So we're here to hear about that. From 2003 to 2011, Sergey was the Russia State Duma deputy. And before that, from 2001 to 2003, he was the head of the Department for Culture, Youth, Sports, Tourism, and Information Policies, and deputy governor for sports and youth policies in one of Russia's far eastern regions, Chukotka Autonomous District. Sergey, прошу вас. Доброе утро. Спасибо, что вы все пришли. Я очень благодарен Кенному институту за интерес к той работе, которую мы делали на протяжении 4 лет. Я надеюсь, что кто-то в этом зале уже был в Москве, видел, что мы делали, может оценить. А те, кто не был, я с удовольствием приглашаю в Москву и готов быть личным экскурсоводом, показать, что мы сделали. Преобразование в Москве именно в общественных пространствах, в культуре, в атмосфере начались в 2010 году с приходом нового мэра Сергея Собянина. До этого на протяжении 18 лет Москвой руководил мэр Юрий Михайлович Лужков. Один и тот же человек. Приоритет городской власти был сосредоточен в основном на строительстве, на строительстве жилья, на строительстве коммерческих билдингов. И вопрос качества жизни горожан не был так остро поднят. Был вопрос основной, это чисто экономического выживания. Так сложилось, что в 2011 году я принял предложение нового мэра стать директором парка Горького, центрального парка города, еще созданным по личному распоряжению Сталина. Но в 90-е годы парк потерял свою былую славу, потерял свою идеологическую составляющую, что и хорошо, и превратился просто в запущенное место со старыми аттракционами, со старыми инфраструктурой и, что удивительно, с платным входом на общественную территорию. Когда в 30-е годы парк проектировался, его проектировали как так называемый комбинат переделки сознания, культурный комбинат переделки сознания. То есть подразумевалось, что так как большинство жителей города живет в плохих, тяжелых условиях коммунальных квартир, то выходные дни и после рабочего вечера их задача не сидеть дома, не думать о том, какая у них жизнь, а выходить на улицу, выходить в парк, и где им будет предоставлено различное количество, на самом деле, идеологических услуг от политического просвещения, научных
или около научных лекций, спортивных мероприятий и различных других мероприятий с политическим окрасом. То есть это такой плавильный котел, который должен был пропагандистски прокачивать жителей города. И поэтому парк такой большой, и планировалось, что в каждые выходные парк должен на себя принимать 200 тысяч человек. Что довоенные времена, до Второй мировой войны и после войны, парк такие количество людей и принимал, и являлся такой выставкой достижений и пропаганды советского периода. Но когда я пришел в 2011 году, парк был запущен, что с ним делать было не очень понятно. Больше того, по большинству социологических опросов москвичи не ходили в парк, и 80% посетителей парка это были туристы, либо приезжающие люди из близлежащих районов Москвы. И эту ситуацию мы попытались исправить в первую очередь. И когда мы делали социологические опросы, люди не знали, что они хотят от парка. У них было две просьбы. Это чистые или вообще отремонтированные туалеты и освещение. Нам удалось это сделать, конечно же, в ближайший месяц. Но дальше мы начали уже фантазировать и, общаясь с обществом, убеждать, то, что мы делаем, это правильно. Мы сняли все ненужные заборы, перегораживающие территорию, отменили платный вход в парк. Провели инвентаризацию полных объектов на территории парка. Большинство из них было незаконно. Это были различные кафе, водочные магазины, даже склады. И начали сносить незаконные постройки, включая, мы демонтировали парк аттракционов. Что оказалось не так как просто, и эта работа велась на протяжении уже целого года. Мы постарались обеспечить быстрый минимальный сервис, который был нужен. Это свет, камеры безопасности, качественная еда, вода. И начали уже активно первые культурные мероприятия и различные занятия для посетителей. Наша позиция была, что нам не нужно создавать какие-то мероприятия, где мы развлекаем людей. То есть поставили сцену, пригласили музыкантов и все вокруг пляж. Наша задача была увлекать людей, заниматься тем, что им нравится. Я думаю, что поэтому это и является парк-горка таким уникальным опытом. То есть мы не навязывали ничего. Мы просто сказали, что здесь вы можете танцевать, вот есть динамики, есть музыка, здесь вы можете сидеть. То есть мы не рекомендовали, как себя вести, мы просто создали возможность, которая максимально быстро, буквально на протяжении одного месяца, заполнилась людьми. Что удивительно, что, начав эти изменения, мы столкнулись с огромной боязнью всего нового и стереотипности мышления даже сотрудников парка, которых было 400 человек. Как вы понимаете, это в советские времена это были лучшие люди, которые по распределению, по большому конкуренции попадали работать в этот парк. Им за это давали большие зарплаты, квартиры даже. То есть начиная от руководителей уборки, заканчивая главными садовниками. И основная история, основное непонимание работников, которые работали по 30 лет на территории парка, они говорили, мы 32 года никогда не стригли траву, и стричь ее не надо. Мы 32 года здесь никогда не делали клумбы, у нас было заведено по-другому. И сейчас это делать тоже не надо. Это все от того, что это стереотипное мышление уходит глубоко корнями, на самом деле, так вот даже в сталинские времена, когда это не парк для людей, где гуляют, а именно комбинат культуры, где людей перепрошивают, агитируют, убеждают заниматься тем или иным делом и формируют из себя настоящего коммунистического приверженца. Главный вопрос после уже ремонта и благоустройства первого перед нами стал, что уже начинается лето, уже июнь месяц, и люди все равно придут теперь в парк, они слышали про него, он стал чище, безопасней. И мы понимали, что лето мы выстоим, и мы уже готовы, весь сервис у нас готов. Но зимой в парк Горького не ходило никогда, даже в советский период, потому что у нас нестабильная достаточно зима, сегодня может быть минус 15, на следующий день 0 градусов.
и парк фактически на зиму замирал. Поэтому мы придумали сделать основное развлечение зимой, с учетом того, что эта идея лежала на поверхности, каток с искусственным покрытием, с отличным льдом, чтобы возможностью люди на нем могли проводить целый день. Для этого мы сделали... Сами, таких технологий у нас самих не было. Мы сделали это вместе с российскими и австрийскими компаниями. Получился уникальный каток. На тот момент самый большой в Европе. Это было 8 километров дорожек, когда люди могли кататься, не останавливаться. То есть мы просто все аллеи парка залили льдом. И это был качественный, большой, интересный досуг. В самом начале работы люди стали требовать, москвичи очень активно, требовать вернуть аттракционы, потому что в российском понимании аттракционы это всегда должны быть в парке. Это, кстати, появилось благодаря тоже Соединенным Штатам Америки, на удивление, когда была первая выставка между Россией, российско-американская выставка в Москве, то приехали американские аттракционы, они были подарены Москве, и вот стереотип со 60-х годов, что парк – это аттракцион, это что ты можешь привезти ребенка, покатать его, потом пойти выпить пиво, провести удачно день. Но в Москве, хотя это замечательный, приятный город, всего 52 солнечных дня. И, соответственно, аттракционы, которые остались 60-х годов, это больше были похожи на парк ужасов, чем на парк аттракционов. Но поэтому попытка изменить стереотипное мышление и стереотип восприятия парка, мне кажется, что нам удалась. Потому что в какой-то момент мы поняли, что наша задача начать работать на одну целевую какую-то аудиторию. Мы поняли, что это, наверное, люди от 15 до 40 лет, которым, в принципе, не важен аттракцион, им нужно пространство, им нужно свое третье место. И, в принципе, им нужна территория, которая не живет по лекалам города. Что эта территория чище, безопасней, зеленее, дружелюбней. И на этой территории ты можешь увидеть своих. То есть люди там собраны, которые собираются, которые не являются тебе врагом. Они такие же, как ты, где ты можешь увидеть своих же горожан. За последние 5 лет парк стал самым заметным культурным событием в современной истории Москвы. Ну, наряду с преобразованием уже других остальных парков, про которые я расскажу дальше. Посещаемость парков увеличилась в 4 раза с 10 миллионов человек до 40 миллионов человек. И, конечно же, такие изменения не были бы возможны без поддержки и запроса горожан. Там ситуация сложилась следующим образом, что когда, это был же даже не пилотный проект, это просто был проект благоустройства Центрального парка, когда мэр начал ездить и встречаться с населением, он получил неблагодарность на самом деле за парк Горького, потому что парк один, а жителей 12 миллионов, а критику, что вы делаете только Центральный парк, а где наш парк, а где парк в нашем районе, а почему у нас не сделан. Вообще в Москве 125 парков. И тогда он меня пригласил и сказал, что я не понимал даже, что это так важно. Не мог бы ты написать долгосрочную программу до 2018 года, куда мы включим все парки, обсчитать, сколько это стоит денег, взять стандарт парка Горького и развивать это на всех территориях, от периферийных до центральных. И вот так вот случайно, если честно, я оказался в московской культуре. В сентябре 2011 года меня назначили заместителем департамента культуры, отвечающих за парки. Я начал формировать общегородскую программу развития парков и общественных пространств. И сегодня я расскажу, какие, на мой взгляд, действительно важные изменения нам удалось сделать в Москве. Мы никогда не читали департамент культуры департаментом, который командует некими учреждениями. Мы всегда воспринимали, что департамент культуры – это департамент городской атмосферы. Потому что у каждого города, особенно у крупного административного мегаполиса, всегда есть некое лицо. В
какой-то момент нам казалось, когда мы начинали, что Москва этого лица не имеет, и, вернее, этот город только про деньги, что в нем тяжело, неудобно, некомфортно жить, но по сравнению с другими городами России легко и комфортно зарабатывать достойные деньги. Поэтому попытались сделать город комфортный для горожан. Нам удалось также, потому что у нас уже было доверие после парка Горького, нашей команды, вовлечь в эти изменения людей, как мы их называли, новые городские профессионалы, людей от 18 до 45 лет. Это люди, которые работают, которые платят налоги, у которых есть возможность выезжать за границу, смотреть, как живут другие города. И самое главное, у этих людей есть требования к городу. И на эту активную часть населения мы постарались опереться, начав с ними дискуссии, разговоры, общественные слушания, вовлекая их в процесс реформирования и парков, и общественных пространств. И в какой-то момент эти люди стали большими агентами изменений, которые даже раньше не думали с сотрудничеством с государством. Больше того, они считали, что государство, то есть работать с государством, это некий моветон, и ничего хорошего это не принесет. Я надеюсь, что мне в какой-то мере удалось их переубедить, и многие из них до сих пор продолжают работать и делать что-то интересное для людей. Я немного опишу для вашего понимания ту систему, с которой мы столкнулись, потому что культура в России – это самая нереформируемая до сих пор отрасль и направление развития государства. На сегодняшний момент город Москва – это город с 12 миллионами жителей, и ежедневно в город прибывает около 2 миллионов жителей близлежащей Московской области, близлежащих районов, чтобы работать, зарабатывать и участвовать в жизни Москвы. То есть для сравнения, население Москвы превышает население Вашингтона, DC в 15 раз. И только 3 штата в Америке имеют больше жителей. Это Калифорния, Флорида и Нью-Йорк. Так как Москва строилась изначально по генплану, который сам рисовал Иосиф Виссарионович Сталин, то это очень такой тоже своеобразный генплан, где Сталин считал, что должна быть открыточная Москва, центр города, Кремль, высотки, здание университета, парк Горького, и должны быть спальные районы, где люди живут и не мешают, не портят своим нахождением центр города. Поэтому это уникальная проблема Москвы, что 85 учреждений культуры находятся в пределах старого города, в котором живет всего 7% населения. И, то есть это где-то живет 800 тысяч, а приезжает работать в центр города 2 миллиона. Все остальные люди живут в своих районах, и у них, в лучшем случае, из форм досуга, это большие торговые комплексы, это библиотеки и парки. Больше ничего нет. Большинство москвичей, когда мы начали первый социологический опрос, они говорили, что, когда мы задавали совершенно понятный вопрос, что вы будете делать, если у вас предоставился свободный день или в середине дня вас отпустили с работы домой. Они отвечали, что мы поедем домой, мы никуда не пойдем. Но уже в 2015 году мы сделали точно такое же исследование, и на этот вопрос люди отвечали, что они пойдут гулять в парк. Это был большой уже успех. И дом, и желание поехать после работы домой выбрало всего треть человек. Кроме того, стало понятно, что не просто пример дохода учреждений культуры, не просто люди готовы потреблять культуру, но люди готовы это и платить, если мы говорим о тех людях, которые активны, которые хотят участвовать, хотят. То есть за качественный продукт человек готов платить. И первая статистика, она была совершенно понятная. В 2011 году все учреждения культуры зарабатывали порядка 97 миллионов долларов. Я буду уже в долларах говорить, чтобы вам удобнее было воспринимать.
Но в 2014 году уже доходы учреждений культуры выросли в 3,5 раза. И наши учреждения стали зарабатывать 355 миллионов долларов. То есть пошли в учреждения культуры, пошли активные люди. Ну, понятно, что в течение года мы подготовили новые услуги, новые актуальные программы, и люди готовы были за это платить, приводить своих детей, приводить своих родителей, участвовать уже в жизни города. И для нас это было максимально важно, потому что люди голосовали деньгами за то или иное учреждение и готовы были участвовать в этом уже как потребители, что, мне кажется, намного важнее, потому что это, ну, как минимум, это честнее, когда человек за что-то платит, и, как правило, человек хочет платить за хорошие выборы, за хороший продукт. Продолжая, отталкиваясь от сталинского генплана, наша задача, чтобы включить в культурную жизнь максимум горожан, мы пытались ее децентрализировать, распространить по всему городу. Поэтому децентрализация культуры была основным нашим приоритетом. Децентрализация означает, что в любой точке столицы у нас есть стандарт, который не хуже, чем в центре, не хуже, чем в открыточной Москве, если так можно сказать. Но оказалось, что почему так вопрос стоит остро по децентрализации? В среднем житель Москвы располагает 23 часами свободного времени в неделю. Это очень мало. По нашей статистике, для сравнения, в США и в Европе эта цифра составляет 35 часов. Треть москвичей работают на выходных, тратят массу времени на дорогу, иногда это бывает больше 2 часов в день. Статистика показывает, что 2/3 активного населения проводят в пути от дома до работы или учебы от 50-70 минут до 2 часов в зависимости от трафика. Поэтому наша задача была распределить комфортную среду по городу. На наш взгляд, что для большого мегаполиса разговор о культурной политике – это разговор о социальной политике. Это вопрос комфорта, это вопрос продолжительности жизни, это вопрос ощущения своей нужности. А для пожилых людей, так мне это кажется, вопрос и продолжительности, длительности жизни, потому что если пожилой человек ощущает, что ему интересно, что и для него заинтересованы создавать не только продукт, я про Россию говорю, а создается для него определенный продукт, они просто откупаются пенсиями, социальными пособиями, то люди старой советского восприятия жизни, мне кажется, они, как я видел, они расцветают, они не хуже молодых готовы участвовать во всех наших культурных инициативах. Какая была основная проблема, что ни один город мира, это официальная статистика, кроме Москвы, не имеет такого количества государственных учреждений. Их на самом деле больше 1000 в Москве. В 1053 году, уже после смерти Сталина, было создано первое в мире Министерство культуры. Для сравнения, во Франции Шарль де Голль создал подобное французское Министерство культуры только в 59 году. Это чисто советская идея, это чисто связано с идеологией, с пропагандой, с продвижением, с созданием так называемого советского человека. Поэтому роль государства в культуре, я считаю, что, к сожалению, очень, именно идеологическая роль, очень сильна до сих пор. Из этой культурной политики еще времен Сталина вся культура развивалась по неким нормативам. Предположим, библиотеки создавались по нормативу в каждом районе, дома культуры также существовали не только в каждом районе, но и при каждом крупном учреждении. Был сформирован некий стандарт жизни, который этот развивался. То есть, если это воинская часть, там обязательно должен быть дом культуры, так он называемый дом офицеров. Если это сельская местность, там был дом колхозника, который тоже выполнял некую культурную функцию. Так вот, если возвращаясь к Москве, то в Москве более 1000 учреждений. Они находятся в разном подчинении, будь то федеральное, это как Большой театр, Третьяковская галерея, городские, муниципальные и небольшое количество частных учреждений. Более 90% всех учреждений культуры финансируются из государственного бюджета. Только московский городской бюджет ежедневно вкладывает 1,5 миллиарда долларов в культуру. С 2011 года
эта цифра устоялась, мы сформировали такой бюджет. Это фактически в два раза больше, чем было в 2010 году. И это я не говорю еще о тех внебюджетных доходах, именно коммерческих, от деятельности учреждений культуры. Так вот, наследие Советского Союза для Москвы – это 450 библиотек, 150 театров, всего 20 однозальных кинотеатров, хотя их всего в Москве около 500, но это уже частный бизнес, 91 музей и выставочные залы. Большинство этих учреждений не являются конкурентоспособными, и они бы не выжили без финансовой поддержки государства. Если взять коротко по каждому блоку, то вот, предположим, московские театры. Российский театр – это вообще репертуарный театр со своей повесткой на год, со своей программой. Но только удивительно то, что финансирование советских времен было устроено так, что театры финансируются от объема площадей, ими занимаемых, и от количества людей, которые в них работают. Поэтому музыкальные театры, так как у них большая сцена, большие залы, всегда финансировались лучше, чем драматические театры. 80% московских театров на тот момент, когда мы начали им заниматься, являлись невостребованными учреждениями культуры. То есть они выдавали какое-то некое количество спектаклей, они имели репертуар, но посещаемость этих театров год от года просто уменьшалась. И вся система была советская, к сожалению, построена так, что если бы даже спектакли выдавали не 20 в месяц, а всего 2, то финансирование театров никак бы не уменьшалось, потому что здание, свет, зарплату надо было платить. И все это висело на балансе города в ущерб, на самом деле, интересов жителей, потому что эти деньги можно было потратить с большим доходом и с большим пользой именно для жителей города. Мы попытались ввести и сделали это официально, законодательно, так называемое государственное задание. Мы каждому директору театра объяснили, за что город будет выдавать деньги. За какое количество премьер, за какое количество гастролей. И следующий этап мы оценили, что отдельно будут созданы некие KPI, где мы будем оценивать международный интерес к спектаклям, прессу, приглашение на гастроли и, конечно же, посещаемость театра зрителями. Большинство актуальных режиссеров и театральных деятелей нас поддержало. И это дало толчок для привлечения актуальных новых театральных режиссеров, для появления спектаклей по современной пьесе, поиск спонсоров, меценатов и повышение качества услуг и улучшение различных сервисов по продаже билетов, борьба со спекуляцией и активная реклама театра и активная борьба за зрителя. Мы пытались сломать традиционный театральный уклад Москвы и существенно раздвинуть театральное лобби, которое осталось еще, опять повторюсь, Советского Союза. Когда я пришел, самый молодой руководитель театрального учреждения города Москвы, его возраст был 55 лет. И так сложилось тоже исторически, что в России художественные руководители театров имеют больше шансов на встречу с президентом России, чем люди, отвечающие за здравоохранение, образование или космос, потому что они медийные лица, они сами где-то играли, они символы вот великого советского прошлого, поэтому с ними всегда приходится договариваться, убеждать, втягивать их в ту или иную работу. После того, как мы объяснили правила игры, задали рамку и утвердили KPI, после тех первоочередных мер мы приступили к омоложению отрасли, которая за 20 лет не менялась, и где-то 30% руководителей художественных именно театров нам удалось за первый год поменять. Где-то на конкурсной основе, где-то это была жесткая политика нашего департамента. На сегодняшний момент
Театральная сфера города Москвы развивается. Ежегодно каждый театр выдает от 2 до 4 премьер, что нам очень важно. И важно то, что наши театры начали зарабатывать, они перестали быть в таком объеме дотационные. Хотя бы у нас есть позиция, что на один вложенный рубль государством 50% зарабатывает сам театр. Это достаточно большие деньги, и я понимаю, что у этого есть перспектива роста. Библиотеки, я буду рассказывать такими этапами, которые как бы символизируют российскую культуру. Библиотеки – одна из самых тоже нереформируемых систем, и система тоже оставшаяся вот советского прошлого, и библиотеки, именно как, так как они строятся вместе с генпланом и вместе со зданиями, это огромное количество учреждений. То есть на сегодняшний момент у города 453 библиотеки, но зданий еще больше. То есть это, как правило, может быть, это 453 юридических лица на тот момент. Это 453 директора, это некая программа, это отдельно закупки библиотечного фонда, книг, и это отсутствие единой политики. Мы попытались собрать все библиотеки в единую содержательную историю. Мы создали единый библиотечный центр города Москвы, который официально занимался единой закупкой книг для библиотек города. То есть именно была наша задача, что качество книг, баз данных, компьютеров, что в центре города, что на периферии, должно быть одно и то же. На сегодня из 453 библиотек, не сократив ни одну, у нас осталось 22 юридических лица, 5 центральных библиотек, 6 самостоятельных библиотек и отдельных 11 по количеству районов города Москвы централизованных библиотечных систем. За счет этой реорганизации высвободилось большое количество денег, это было около 500 000 000 рублей. На эти деньги нам удалось начать ремонт библиотек, начать закупку нового оборудования и поменять график работы библиотек. Традиционно советские библиотеки работали с 10 утра до 7 вечера. Соответственно, когда люди все сами работают, у них нет возможности прийти за книгой. И даже студенты не могли попасть в библиотеку, потому что они в это время учились. Мы пересмотрели время работы библиотек, мы продлили это время, но библиотеки начали работать чуть позже, с 11 часов. Дальше мы пересмотрели пространство библиотек, мы сделали открытый доступ к библиотекам, к библиотечному фонду, мы сделали открытый доступ к компьютерам, к базе данным и к возможности пользоваться той или иной информацией, которая из библиотек. Кстати, по библиотекам мы брали опыт и библиотеки Конгресса, и библиотеки Соединенных Штатов, потому что в Европе с библиотеками, как мы изучали, ситуация похожа на российскую, то есть когда уже появился интернет, когда появился доступ, люди намного меньше начинают ходить. Библиотеки на сегодняшний момент стали заметными локальными центрами культуры. Как мы их называли, это московская городская гостиная. То есть в библиотеку пошли люди старшего возраста, зачастую даже просто не в одиночестве полистать какие-нибудь глянцевые журналы, выпить чая, а зачастую даже спросить у работников библиотеки, чтобы они в интернете посмотрели, когда принимает тот или иной доктор или ту или иную справочную информацию. Библиотеки стали доступными, они вышли в город, мы открыли более 100 читален в парках и скверах, где библиотеки и работники библиотек выходили со своими материалами, книгами, работали с населением, благо в летний период это позволяет. Наши московские библиотеки организовали обмен книгами, так называемый буксорсинг, в торговых центрах города Москвы и на вокзалах. И более того, нам даже удалось сделать такой специальный проект. Это библиоавтомобиль в труднодоступные районы города Москвы,
когда приезжала библиотека в районы города, где отсутствуют те или иные городские учреждения. И еще был удачный проект с этими библиоавтомобилями, когда такие автомобили, как бы в автобусе, в большом автобусе библиотека, приезжали к офисным центрам, и люди в пятницу, предположим, люди брали книги, чтобы их не покупать, это были новинки, а в понедельник или на следующей неделе их сдавали. Это был достаточно успешный опыт, и он был также востребован молодыми, активными людьми. Также в наследие от советского периода Москве достались большие культурные центры, так называемые «дома культуры». Они также были созданы для просвещения советского народа, и основная их задача была показывать и рассказывать и формировать такого советского человека. В 2010 году они выглядели так же, как выглядели в середине 60-х годов. Одна из направлений дохода таких больших сталинских заметных домов культуры — это была сдача своей помещений под съемки фильмов о прошлом, потому что стилистика и формат этих учреждений не менялся с 60-х годов. Многие эти учреждения попали даже в городскую структуру случайно. Это бывшие дома культуры крупных оборонных заводов, и когда заводы распадались или отдавали свое имущество, то социальные вот эти дома культуры они передавали городу. Наша задача была изменить то количество услуг, которые Дом культуры представляет. Что они представляли, какие услуги они представляли в 2010 году? Это народные трансы, ретро-вечера, они активно работали на пенсионеров, и некие кружки для детей, и большинство своих помещений они просто сдавали в аренду для того, чтобы выжить. Мы разработали такой проект «Дома новой культуры». Мы разработали стандарты и типы каждого дома культуры и разработали технологию, по которой у нас предоставляются эти услуги. То есть наша задача была такова, что если люди старшего поколения, которые и так ходили в дома культуры, приводят своих, они должны приводить своих внуков и внучек в наши дома культуры. Либо же наоборот, если мы делаем хорошую программу для детей, то дети приводят своих бабушку и дедушку. И чтобы бабушка и дедушка не сидели в коридоре и не ждали, когда освободится их любимый внук или внучка, то параллельно мы синхронизировали программу, чтобы этот час бабушка и дедушка могла тоже позаниматься в соседней аудитории. Также мы договорились с университетами и с крупными научными музеями, что в домах культуры появятся научные лаборатории, появятся курсы игры на гитаре и других музыкальных инструментах, чтобы молодежь могла сделать свою рок-группу, курсы технического дизайна на компьютере и инвестиционное планирование, и большинство университетов согласилось проводить открытые лекции и дискуссии на территории базов, на базе домов культуры, потому что домов культуры, как правило, внутри всегда есть большой зал, фактически театральный. В Москве, когда мы делали дальше статистику, мы каждые полгода делали статистику, измеряли как бы мировоззрение москвичей, взгляды москвичей, планы москвичей, какие-то различные электоральные ожидания. Выяснилось, что большинство людей редко проводят время в одиночестве в культурных учреждениях. То есть нет такой культуры одному пойти в музей, посмотреть что-то, оценить. 3/4 москвичей посещают учреждения культуры только в компании друзей и знакомых. То есть это всегда коллективное действие. Мы понимали, что наша задача — расширить круг общения москвичам и увеличить количество сильных связей, таких как дружба, семья. И потому что, на наш взгляд, это повышает качество жизни человека и его качество удовлетворенностью жизни. Мы ввели даже такое понятие, как экономика счастья.
что оно не связано с количеством зарабатываемых денег, оно связано с ощущением твоей жизни. И мы постарались сделать наше учреждение центрами силы на периферии и с тем самым удовлетворить запрос москвичей на культурную среду. В чем особенность России и Москвы, на мой взгляд, что у нас нет горизонта долгосрочного планирования. И население в силу разных причин, разного отношения и доверия к власти не готово ждать 5 лет. Люди требуют предъявить результатов, ну, фактически моментально с момента презентации, и требуют быстрых побед. Мне кажется, что нам как раз за 4 года удалось вернуть доверие к власти в плане настроения, что от и мы нам удалось завершить полный цикл. От презентации общества, от презентации наших программ, от общественных слушаний до реализации проекта. Такие проекты, предположим, связаны были с пешеходными зонами города Москвы. Вообще люди, так как Москва достаточно автомобильный город, люди с недоверием относились к ограничению общественного транспорта в городе Москве. Потому что они говорят, и так пробки, еще вы тут вот красоту какую-то наводите, а где мы ездить будем, особенно жители близлежащих домов. Больше того, у Москвы есть негативный опыт с такими пешеходными зонами. Самая первая пешеходная улица города Москвы, Арбат, она в какой-то момент стала некомфортной для жителей. Она популярна среди туристов, которые приходят, ходят, покупают туристов, как и российские иностранцы. Но люди, живущие, резиденты этой улицы, они многие реально либо сдают, либо продают квартиры на этой улице, потому что в летний период эта улица живет круглые сутки. В 2013 году мы подготовили программу о существующем состоянии пешеходных зон города Москвы, и где обозначили, что основная проблема Москвы – это нет единой концепции зонирования пешеходного пространства, нет качественного исполнения культурно-досуговых программ. То есть даже если есть пешеходная зона, то кто что на ней делает и какой регламент, кто за что отвечает, его не существует. И также, так как пешеходные зоны создаются как туристические объекты, то качество и сферы торгового обслуживания и общественного питания оставляет желать лучшего. То есть это зоны, которые, когда ты создаешь их, туда москвичи, коренные жители, не собираются ходить. Они лучше пойдут в парк, где им все понятнее и лучше. И также не существует специального оформления улиц временными выставками, инсталляциями. То есть на них просто неинтересно для местных жителей, для москвичей. Мы начали обсуждать, что пешеходная зона – это же не только зона, где не ездят автомобили, как в Европе, а зачастую это просто широкий комфортный тротуар. Это зона, где удобнее идти пешком, возможность проехать на велосипеде даже. Это зона комфортная для жизни. Если посчитать, и мы делали такую статистику, что от одной станции метро до другой может запарковаться 200 автомобилей, а в течение 2 часов 60 тысяч человек просто идут по пешеходам, по пешеходному переходу, то эта пешеходная улица, она для людей, а не для автомобилей. Я объясню, почему про автомобили, потому что у нас до 2011 года был незапрещена форма паркинга на тротуаре, когда машина с проезжей стороны вставала на пешеходы, и этим сокращала и так узкие тротуары города Москвы. И в итоге эта система была изменена, и на пешеходных тротуарах сейчас невозможно парковаться, это запрещено, это сразу эвакуация автомобиля. Мы сделали несколько, вот на примере Крымской набережной, пешеходных зон, и это получилось востребованный очень продукт, они были вдоль набережной. Это позволило нам начать формировать программу «Моя улица».
И вот эта программа «Моя улица», она стала намного глобальнее, чем комфортная зона для пешеходов. У нас появились стандарты для очищения фасадов от неуместных вывесок, и появился единый стандарт вывесок в этих районах. Появился стандарт уличной торговли, за который отвечал не департамент потребительского рынка и торговли, а отвечал департамент культуры, потому что мы считали, что еда и вообще форма, вот, которая происходит на пешеходных зонах, это и есть та городская атмосфера, которая интересна туристу, которая интересна местным жителям. Были также введены цветовая гамма и правила размещения уличных кафе и веранд, которые тоже утверждал не департамент культуры, не департамент торговли, а департамент культуры. Появились так называемые музыкальные точки и определенные места для проведения культурных мероприятий, выставок, концертов и выступления уличных музыкантов. Также появились велодорожки, то есть эти пешеходные улицы уже стали таким, если так можно сказать, городским аттракционом. По ним приятно было какое-то время в летний период уже гулять. С появлением прогулочного центра мы начали работу по политике первых этажей. То есть мы смогли проанализировать, здесь объясню почему, потому что первые этажи, как правило, принадлежат в Москве еще городу. Город может этим системой управлять, они не принадлежат частнику. И город ее сдает, наоборот, частнику. Поэтому мы могли сформировать политику, какое то или иное кафе, книжный магазин, просто магазин из заведения будет на том или ином, в том или ином месте. Так как уже через несколько лет работы мы уверенно могли сказать, что мы департамент городской атмосферы, мы ввели большое количество мероприятий, связанных с созданием этой городской атмосферы и с оживлением городской жизни. Нами был полностью пересмотрен подход к общегородским праздникам и уличным мероприятиям. Если в 2012 году было 90 уличных массовых мероприятий, в 2015 году мы увеличили такое количество мероприятий до 1200. То есть у нас появился фестиваль. У нас, во-первых, появились парки и пешеходные зоны, где это можно проводить, а до этого это не было. И это раз. А во-вторых, мы сделали фестиваль «Лучший Москва, лучший город Земли». Так нескромно мы это восприняли. Где у нас была прописана 52 дня, но это фактически все летние уикенды, вечер пятницы, субботы и воскресенье, когда различные культурные активности на летних общественных пространствах проходят, будь то выступления камерных музыкальных оркестров, либо наоборот танцевальные вечера, то есть всегда какое-то движение и активности у нас были. И так как вы понимаете, эти мероприятия были теперь не только в центре города, они были по всей географии города Москвы. У всех этих сетевых мероприятий появился единый фирменный стиль, поэтому жители на периферии не переживали, что у них хуже, чем в центре. Единое оформление площадок и единое качество проведения этих мероприятий для молодежи, детей с семьи, с детьми и людей так называемого третьего возраста. Дальше мы поняли, что мы находимся в большой конкуренции между частным сектором, ресторанами, барами, за молодое активное население, которое в пятницу вечером идет куда-то отдыхать, выпивать и танцевать. Мы сделали такой проект «Вечер трудного дня». Москва устроена так, что все офисы достаточно локальны, понятны, и это большие пространства, зачастую переделанные из бывших промышленных предприятий. То есть это всегда офисный центр, у которого есть хороший, достойный двор. И в пятницу вечером, зачастую, кстати, за спонсорские деньги, мы уже в дворах офисов проводили какой-то концерт, какое-то мероприятие. Во-первых, это всегда было хорошо, потому что мы начинали в 6-7 вечера, и люди уже бросали свою работу
и им легче было уже выходить во двор. И это уже была какая-то активность, такая препати перед веселым разгульным вечером и ночью с пятницы на субботу. Это был очень востребованный проект молодежью, именно молодыми работниками, молодыми, активными, с высоким достатком, молодыми людьми и девушками. Все мероприятия, которые мы проводили, мы разделили на дневные и ночные. У нас были еще мероприятия, которые назывались и тоже были уникально востребованы. Это «Ночь в музее», «Ночь искусств», когда наши все учреждения культуры, а я еще напомню, около 1000 их, они начинали работать фактически в круглосуточном режиме. Всегда выстраивались огромные очереди, мы дошли до рекордов, когда по 1,5 миллиона человек приходили. Но мы всегда в очередях делали социологические опросы, что людям нравится, что не нравится. И жалобы на то, что надо минут 30-40 подождать в очереди, чтобы войти в тот или иной музей, их фактически не было. Наоборот, люди говорили, что хорошо, я, во-первых, вижу своих, потому что, как правило, это все равно люди одного поколения. А во-вторых, я общаюсь и знакомлюсь, потому что житель любого большого мегаполиса, он, в принципе, человек одинокий. И вот желание провести это мероприятие и на улице, и внутри, оно было всегда поддержано москвичами. Ну, еще, честно сказать, нам всегда везло с погодой. Постепенно раскачав население, выходить на улицу, создавая у них ощущение, что эти мероприятия интересные, безопасные, растянутые по всей Москве, соответственно, они без давки, без ощущения какой-то тревоги. И они в ближайшем квартале, может быть, от того места, где вы живете. Мы дошли до такого рекорда, когда на День города, уже по сводкам полиции, 6 миллионов человек пришли на мероприятие «День города». И у нас за последние 2 года рост посещаемости уличных мероприятий увеличился на 15%. То есть это значит, что нам удалось завладеть и проявить интерес у тех людей, которые никогда не приходили на уличные мероприятия, считая их каким-то дешевыми, неинтересными и во многом даже небезопасными. Самое главное, что те программы, которые мы делали, они в какой-то момент так были востребованы москвичами, и мы сформировали такое количество аудитории, что на эти мероприятия мы перестали тратить деньги. То есть всегда появлялись либо спонсоры, либо сами учреждения, готовы их проводить были бесплатно, потому что это была программа лояльности к своим посетителям. То есть вот в этом году уже мероприятия, такие как «Ночь музыки», они проходили без участия и финансовой поддержки городских властей. То есть это где-то поддерживало компании, московские таксисты, ну, вернее, московский таксопарк по паролю «Ночь музыки». И если у тебя есть уже зарегистрированное то или иное мероприятие, бесплатно возил как музыкантов, так и жителей города. То есть это уже начало работать как обычные большие городские фестивали. Больше того, мне кажется, что в какой-то момент это даже станет прибыльными мероприятиями, потому что у тебя большая аудитория, и это большая активная аудитория, это аудитория элитная, наверное, даже для многих компаний. Соответственно, эта аудитория всегда интересует крупные корпорации и крупные рекламодатели. Подводя итоги, могу сказать, что мы всегда перед собой видели цель войти в мировую культурную повестку, привлечь как можно больше неравнодушных людей к улучшению и облика города, и атмосферы города. Мне кажется, у нас это получилось. На сегодняшний момент работа в учреждениях культуры города Москвы считается престижной. Нам удалось заинтересовать именно московских городских профессионалов, людей
из бизнеса, из частной сферы, из медиакомпаний, университетов, агентств, независимых культурных институциях, которые раньше даже не могли представить, что можно работать с городом, с государством. Нам удалось их заинтересовать, что они могут участвовать и в жизни города. Мы дали понять, что их идеи действительно нужны, их городу несложно реализовать, и реализовать очень быстро, что решения принимаются моментально. И этот результат сразу был заметен людьми, которые живут и работают в городе. Получилось, что все, кто хотел менять что-то в городе, хотел поучаствовать в жизни города, имел требования, имели возможность прийти к нам и поговорить, предложить свои идеи, и мы всегда давали тот или иной ответ. У нас появились страницы в социальных сетях, мы активно онлайн общались, мы активно презентовали, мы активно проводили опросы и в интернете, и социологические. И мне кажется, что даже вот последний социологический опрос к пятилетию мэра, 72% населения Москвы в первую очередь благодарят его, это первая самая позиция, за парки и общественные пространства. И только потом, с разрывом на 35%, они благодарят за развитие метро и за новые дороги. То есть люди поверили, что Москва – это город для жизни, для людей, что атмосферу даже такого северного города, как Москва, можно менять. Вот, спасибо большое, и я готов ответить на все ваши вопросы. Сергей, спасибо вам большое. Я хочу сказать... Так я вообще быстрее говорю, но с уважением Алексея я старался брать паузу, так что я буду отвечать на вопросы намного быстрее. Я думаю, что у нас много вопросов. Я начну с вопроса, который я давно уже хочу вам задать. Вот вы ввели очень прогрессивную повестку дня для культурной области Москвы. И это, в общем, очень необычно для России на сегодняшний день. Вот насколько этот ваш опыт на самом деле может быть воспроизведен в других частях России? Насколько он зависел от конкретного человека, именно от вас? Вот потому что, в общем-то, даже сейчас говорят, что в Москве меняется политика уже. Вот, уже во-первых, когда я вводил этот опыт, был не сегодняшний день. День был лучше. Угу. Вот. А то, что мы делали, это на самом деле, по мне по ощущениям, что это очень легко. Сейчас много наших сотрудников, кто-то уехал работать в Татарстан. Вообще Россия – страна, которая живет компаниями. Вот Олимпиада, у нас 4 года, мы готовимся. До этого мы ничего не делали. И здесь также этот вот ребус, я себе на этот вопрос до сих пор ответить не мог. Хотя я был знаком и с прошлым мэром, и уже... После его отставки года через два мы с ним встретились и поговорили. То есть 18 лет парк ничего с ним не делали, за год мы его сделали. И я разговаривал с бывшим мэром, он говорит, а мне докладывали, что там все хорошо. То есть это вот неуважение к информации, социологии и статистике, оно, конечно, всегда губит начальников, которые долго сидят у власти. Вот и не ощущение, что появилось, пока ты правил, появилось новое поколение, для которых... Парк со старыми, извините, американскими аттракционами не нужен, а нужна просто возможность гулять, танцевать, разговаривать, общаться, знакомиться, улыбаться и просто ощущать город на себе. Спасибо. Я очень много вопросов. Значит, давайте начнем. С нами сегодня человек, которого зовут Станфорд, Дэрил Станфорд, который жил, работал в Москве в течение 20 лет. Дэрил, if you could raise your hand, yeah. И был президентом Urban Land Institute в России. Я попросила его сказать буквально пару слов, у нас мало времени, как человека, который вот как бы воспринимал то, что происходило, и который, в частности, работал, помогал работать мэрии вот во время всех этих перемен. Очень коротко. Да, хорошо, спасибо, Изабелла. Почему это все произошло в Москве и какой эффект это дает? Москва понял, что есть борьба за талант. Вот все эти активные людей от 18 до 45
многие из них, которые переехали из регионов России в Москву. И вопрос, они там останутся в Москве или дальше они поедут там в Вашингтон, например, или в Нью-Йорк, или в Лондон. А Москва понял, вот почему Москва должна быть хуже, чем Лондон, чем Нью-Йорк. Мы, когда мэр, новый мэр с нами начал работать, он попросил, вот сравнивайте, пожалуйста, Москву с другими городами. И мы увидели, что Москва имеет репутацию как город огромный, вот коммерческий и так далее. Но люди не обращают внимания на то, что он самый, может быть, культурный город в мире. И надо это развивать и всем показать и ощущать. И мне кажется, что вам очень хорошо удалось это сделать. Вот и все. Спасибо. Антон, if you know, you feel free to ask your questions in English or in Russian. It's up to you. We have the interpretation. Please introduce yourselves before you ask the question. Антон Федяшин, москвич, но работаю, живу здесь, преподаю историю. Я с Фрунзенской набережной, поэтому, во-первых, спасибо вам огромное за то, что вы сделали с парком Горького, потому что у нас дочка, и мы проводим там регулярно время летом. Вопрос такой. Почему вы ушли? Об этом было очень много написано, очень много сказано. И второй вопрос, если можно. Какое отношение у городских властей, у вашего департамента было с Большим театром? Одним из главных культурных заведений города. Спасибо. Ну, ушел я, потому что я думаю, что, во-первых, мы много сделали, а во-вторых, что в нынешней ситуации, наверное, продолжать то, что мы делали, уже невозможно. Вот и, наверное, так. А с Большим театром у нас были отношения неплохие. Как вы помните, еще при позднем Лужкове и раннем Собянине Москва помогала достроить его именно в рамках своих компетенций. И потом Большой театр возглавил наш бывший сотрудник, руководитель музыкального театра имени Станиславского. Это у нас неплохие отношения с Большим театром. Люди же не понимают, что это федеральное, это московское. Люди говорят, вот ваш Большой театр столько билет стоит. Очень сложно объяснить, что он не наш, а он на уровне Кремля решаются любые решения по нему. Что он символ такой России. Кстати, тоже со сталинских времен. Там же есть такая ложа, сякая ложа. То есть это все. Но вот мы помогаем как можем. I'm amazed. Can you hear me? Oh, we can hear you. Didn't sound like it. Okay. I'm amazed by the extent to which you have, I would say, almost... Testing 1, 2, 3. Yeah. If you could introduce yourself, please. I'll have to. Oh, my name is Anatol Senkevich, Professor Anatol Senkevich, from the University of Michigan, retired, and now I'm back in Washington. I'm amazed by the extent to which this really is revolutionary approach in terms of conception and strategies. Because in fact, it superimposes on the urban plan a cultural plan where activities are activities are not just simply passive objects of veneration or spotty use, but in fact they are an integral part of everyday life. That's great. I mean, I've read about this, but your explanation was really good. Now I have a question, however. How did you move into and arrive at this notion? Was it simply the imitation? Or in fact, as I would imagine, you had some impulses, sensibilities, and beyond that, conceptions of what cultural life should be and the infrastructure of cultural life. What pushed you in this direction? Because it fascinates me that this happened. Спасибо вам за вашу оценку. Что произошло и что подтолкнуло нас к нашим действиям? Ну, во-первых, в принципе, я человек не случайный на государственной службе. Я учился в Академии государственной службы. Я
читал много книг, но вопрос в том, что любая политика, я, кстати, не знаю, как в Соединенных Штатах это устроено, я думаю, что политики и бюрократия устроены где-то одинаково. А это всегда попытка сделать все для всех и облагодетельствовать всех, ну, хотя бы на словах. Мы же никогда такого не говорили. Мы достаточно, для России уж точно, цинично сказали, что мы работаем для людей от 18 до 45. Мы видим, что это люди, будущее Москвы, что это актуальные люди. Вот мы будем делать для них, а дальше это будет само. Они приведут сюда своих родителей, потому что они ответственные люди, о них заботятся. Они придут сюда гулять со своими детьми, и это тоже. То есть мы не стали говорить, что вот мы сделаем парк от 100 лет до 7, и всем будет комфортно. Мы говорим, вот у нас есть целевой потребитель наших услуг. Все, и начали это работать. И это дало вот тот эффект, о котором я говорил. Я тоже здесь, может быть, и лукавлю по отношению. Может быть, людям старшего поколения не нравится то, что мы делаем. Может быть. Но мы не разрушали ничего традиционного, что им было комфортно. Мы просто стали делать какие-то вещи, а дальше они стали разрастаться. То есть вот, если пример по тем же танцевальным площадкам в парках. Мы сначала, конечно же, делали площадки для молодых, потому что их легко всегда сдернуть. Танцы — это замечательно. Потом пришли люди старшего поколения, а нам где? И нам нужна другая музыкальная программа. Появилась другая площадка. Потом пришли люди, которые говорят, а мы вот вальс не танцуем, мы любители бразильских танцев. Но основа всегда, что мы не лукавили никому и не обманывали, что мы вот делаем для всех. Мы делаем для вот этой группы. А дальше стало расти. Very quickly. People can pay lip service to objectives and say, you know, this really ought to be done. I really want to do it. That's one thing. You did it. You have behind you, it seems to me, not only a strategy, but a will and a capacity to push through a very revolutionary notion. So it's very personal. What is it that prompted, impelled you, pushed you to do this? That's what's fascinating, because in fact, it seems to me that's the bottom line here. Ну, я думаю, что то, что я не хочу уезжать из Москвы, я считаю, что это мой город, у меня там родился отец, я там сам во многом вырос, он во многом на меня повлиял. Я считаю, что у нас есть все шансы жить, работать в своем городе и сделать все. То есть, наверное, это больше такая романтика, но я не считаю, что я же не единственный. Я яркий представитель поколения 40-летних людей, которые говорят, что это все можно сделать, ничего. То есть, что мы можем сделать парк не хуже, чем в Лондоне. Что мы можем нанять большую компанию, которая делала в Нью-Йорке Хайленд парк, делать парк рядом с Кремлем. То есть, это здесь нет вот этой вот зашоренности. Если ее нет, то это все работает. То есть, если ты представляешь, что мир глобален, дальше ты этот глобальный мир создаешь в точке, где ты живешь. Вот. Но я просто пока еще редкий чиновник для России, потому что я молодой. Но я знаю большое поколение людей, которые тоже появятся. У них просто нет возможности кадрового лифта. У меня есть сила моего везения, да, что я когда-то в «Единой России» был, что мне когда-то Путин свой мандат отдал, что я сделал быструю карьеру на северах и так далее и тому подобное. Это есть. Но такие ребята тоже есть, их много. Вопрос в том, что сейчас из-за большого падения рубля, я думаю, что многие начнут уезжать. Вот я даже отсюда поеду в Нью-Йорк, там много наших сотрудников, которые работали в парке, в департаменте культуры, уже учатся, уже работают, потому что их финансовый доход здесь, он небольшой для Америки, но он глобален для России. Они не могут этого иметь такую зарплату. То есть это, к сожалению, размывает. Но я думаю, что и это тоже пройдет. Они получат какой-то новый навык и будут возвращаться. My name is Thomas Grindley. When I used to go to Moscow in the 1950s,
There used to be a grand park with exhibitions from all the Soviet republics. How has this park evolved since then? I'm also interested in the contribution of the Lenin Library to to Moscow's cultural development. Would you say that its role is similar to that of the Library of Congress in Washington? По поводу выставки достижений народного хозяйства, это ВДНХ, ее тоже в прошлом году, она попала в такую же ловушку, на самом деле, как и в начале парк Горького. Когда мы уже отремонтировали все парки, фактически в центре города оставалась территория, принадлежащая федералам, которая, у которых не было ни денег, ни компетенции ее отреставрировать. И так как это акционерное общество, потому что это выставочный центр, выставочная территория, то федералы пакет акций свой передали Москве. И вот уже два года там идет большая программа. Директором парка является мой первый заместитель. И былое величие ВДНХ удастся вернуть. Вопрос в том, что ВДНХ все-таки это не парк, а всегда попадает в политическую риторику начальства. То есть... Сейчас это создается парк, что вот от Великого Советского Союза к Великой России. То есть там всегда будет давлеть идеологическое содержание, идеологически-пропагандистское содержание. Это какая-то отдельная магия этого места. А то, что касается Пушкинской библиотеки, Ленинской библиотеки, она всегда участвовала во всех наших акциях. Там очень актуальный сейчас директор. Больше того, мы с ними согласовали большой проект строительства отдельного хранилища Ленинской библиотеки, отдельные возможности с посещением уже вне центра города. Но вся центральная часть работает. Ленинская библиотека не является той функцией и не носит ту функцию, как библиотека Конгресса, к большому сожалению. У них очень мало оцифрованного материала, к которому нету доступа через интернет. Я думаю, что к библиотеке Конгресса больше будет со временем похожа Ельцинская библиотека, президентская библиотека, так называемая, которая находится в Санкт-Петербурге. У них больше оцифрованного материала. Но Ленинская библиотека — это сама традиция, сама вот работа в читальных залах. Это отдельная такой вот старая школа, и это всегда востребовано в России. Меня зовут Светлана Орехова-Тибец, у меня есть Тибец не совесть. Но у меня вопрос очень простой. На Соколе есть, был, я не знаю, но он разваливается, поселок Художник. Остался, да. Ну, остался. Катя Лансере, там живет моя подруга. Вы знаете, Катя Павлинова и так далее. Она вот. И я ее часто навещаю. Но там этот поселок съеживается. Можете мы что-нибудь сказать? И второй вопрос. Почему в Фейсбуке парк культуры имени Горького нет на английском языке? Я посоветую коллегам, чтобы они перевели на английский. Хотя парк культуры тот же, о чем мы тоже, я забыл сказать, но очень гордимся, он вошел по оценкам Фейсбука в так называемые места силы, по-моему, то ли на 9-м, то ли на 8-м месте. Это 20 мест, где больше всего людей фотографируются и ставят хэштег «Горький парк». А в Инстаграме он, по-моему, на 5-м месте вот в прошлом году, потому что одна же молодежь ходит, она любит себя там запечатлеть и пометить, что они именно там. Но это вместе с Эйфелевой башней, я думаю, что с какими-то местами в Вашингтоне, с Таймс-сквером, но это очень нам приятно. По поводу поселка Художников, большинство же зданий там уже являются даже памятниками архитектуры. Вот он в таком состоянии и будет находиться. Ничего нового там не построить, не дадут. Но постепенно, так как каждая сотка земли стоит в России, в Москве сотни тысяч долларов, то там будет как раз в этом, конечно, девелоперское давление на эту территорию. Но поселок останется в том размере, который был.
Пожалуйста, да. Здравствуйте, меня зовут Ульви Исмаил. У меня такой вопрос. После вашего ухода вы заметили что-то, что идет обратно? То есть ваш преемник пользуется вашим капиталом и продолжает делать те же самые реформы? Или же они идут обратно до того, как вы начали, до ситуации, которую вы начали? Я здесь, конечно, не имею в виду финансовые трудности, которые я имею в виду, можно делать которые, вещи, которые без денег, то есть. Ну, я же всего еще месяцев 7-8 не работаю руководителем департамента культуры, так как бюрократическая система, она достаточно инертна, все пока живет по бюджету прошлого года, поэтому таких нет. Какие-то вещи, но они не связаны с моим сменщиком, они связаны с идеологическим окрасом. То есть, когда я смотрю «День города», он про другое. Когда я смотрю, я не знаю, какие-то другие мероприятия, связанные к 9 мая, они все больше милитари, то есть они все больше про войну, а не про осмысление. Вот какая ситуация. Но это он в этом виноват, или давление СМИ, общества в том числе и так далее и тому подобное. То есть это невозможно сказать. То есть то, что он больше на своем, он больше на своем месте, чем я в этой бы ситуации. То есть я бы не мог в этом работать уже. Единственное, я не смог закончить свой вопрос. Вы сказали, что вы ушли, потому что невозможно было дальше работать. А вы, если не ошибаюсь, были единственным чиновником, который участвовал в похоронах Бориса Немцова. Да, ну вот я после этого и ушел. Это имеет, то есть это можно назвать кульминацией, то, что вы сказали? Нет, ну это уже просто было понятно, что все эти ограничения, они будут напрямую меня касаться, они будут просто ограничить мою свободу. Что я же все-таки родился в Нижнем Новгороде, я Немцова знаю 20 лет, и что мне уже будут намекать, что не надо идти на эти похороны. И так, то есть я буду понимать, что это совсем совершенно... Ну, я думаю, что если бы я еще даже работал, у меня бы не было никакого согласования возможности выехать в Соединенные Штаты и в ряд стран уже Европы. И это не какой-то приказ или секретная директива, это просто так вот мне бы намекнули и сказали. То есть это сильно бы ограничило меня. А еще так как не дают делать то, что интересно, то, что тебе ценностно близко, то это так... Я вот... Поэтому я здесь, а не там. Анита. Нита Кандаиниди, заместитель директора Кармельского института русской культуры и истории в Вашингтоне при Американском университете. Огромное вам спасибо за то, что вы сделали с Москвой. Это действительно превосходный город. И, честно признаюсь, сложно уезжать из Москвы. Из той Москвы, которую вот вы создали. И вопрос такой. Вы сейчас возглавляете Центр урбанистики при МГУ. Какие у вас проекты новые? Что вы хотите сделать с этим центром? Ну, во-первых, я хочу опыт свой передать. У меня 30 студентов, они амбициозные ребята. Это второе их высшее образование. Я в них очень верю. Во-вторых, мы проводим и различные исследования для местных властей. Нынешняя финансовая ситуация нам не в помощь. Именно то, что мы рекомендовать-то можем, написать все можем, а люди на местах реализовать не могут, у них нет денег. Но я верю, что так как Россия живет от компании к компании, что чемпионат мира по футболу и выборы Путина в 2018 году заставят местные власти делать то, что мы делали в Москве. Тут мы готовы помогать и уже помогаем многим. Но еще этот центр, это же мое личное самообразование тоже, чтобы не терять время. Я вот здесь встречаюсь с людьми, образовываюсь. В МГУ, когда мы проводим какие-то семинары с урбанистами. То есть я просто не могу не делать то, что я, в принципе, умею делать хорошо. И это все вопрос про мою личную компетенцию, про меня, про мое развитие личное и возможность рассказать то, что мы делали, и научить кого-то. Спасибо. Пожалуйста. Меня зовут Светлана Станов. Сергей, я хочу присоединиться ко всем, кто действительно видит очень близко вообще-то, еще ближе. Большое вам спасибо за то, что вы сделали с Москвой. Я прожила в Москве более 25 лет, училась в дипломатической академии, помогала первые шаги делать иллюзионистам, братьям Сафроновым и так далее.
Видно и чувствуется, что вы счастливый человек. Назовите ваш рецепт счастья. Нет, это я... Это я счастливый человек, потому что я занимаюсь сейчас уж точно своим любимым делом. У меня нету конфликта со своей совестью или с тем, что... И я не сижу в ужасных совещаниях вот с галстуком под горло и в костюме. Я сижу в компании приятных людей и умничаю. Вот и все. Пожалуйста. Hi, my name is Zhu Xiaodi. I'm a deputy director of Amazon Foundation, which is also located in this building. 28 years ago, I came from China. I'm trying to understand all these in historical context. So my question is, how much or to what degree these transformation or changes you have achieved is in the sense or direction of or really new development or modernization or under influence of westernization or a revitalization of a tradition. And what tradition? The Soviet Union tradition, the or the Russian imperial tradition or what? Or even just a going back or improvement after the interruption of the removal of the Soviet Union. So in the historical context, how's your achievement or your transformation to related to that? Очень хороший вопрос. Я сам часто на эту думаю тему. Я думаю, что здесь надо отталкиваться от обратного. Понятно, что в парке Горького мы не изменили, и в большинстве парков даже геометрию дорожек. То есть они такие же, как были при советской власти, фактически как их вот при Сталине нарисовали. Но мы убрали идеологическое содержание, и мы заметили то поколение людей, которое родилось или сформировалось без идеологического давления. И эти люди сами принесли свои смыслы в парке. То есть они не требовали навязывания. Они впервые столкнулись, что здесь можно делать все. И это и дало вот новую энергию. Вопрос в том, что я думаю, и вернее, как я даже об этом где-то читал про себя, что эти же люди потом вышли, я уж не помню, какой это год был, после выборов вышли на улицы и требовали каких-то изменений от властей. Это тоже связано с тем, что люди увидели своих в парках, в этих городских акциях, потому что когда... Это совершенно другое ощущение, когда ночью по городу гуляет, вот когда мы проводим акцию, 2 миллиона человек. И это фактически 100% студентов города, плюс 100% каких-то молодых яппи. Поэтому это исторически пока я не готов оценить, потому что с этим поколением же что-то будет. Оно станет либо активными участниками изменений в стране, либо кто-то приспособится, кто-то уедет, кто-то найдет себя в другом. То есть из этого когда-то появятся смыслы. Но их пока не видно. Но они появятся. То есть и кто-то будет сидеть здесь же, я уверен, что у института большое будущее, говорить, вот когда мне было 18 лет, на меня в парке Горького произвело такое впечатление, то-то, то-то, то-то. Но пока непонятно. То есть, но какой-то бульон этот варится, во что, и там уже, во что это выльется, мы не знаем. I think this is a great note to end on. I'm going to thank Sergei. He's here as part of our distinguished speaker series, and I can't imagine a more distinguished speaker on the subject. So thank you so much, Sergei. We hope to have you back with us. Спасибо.